Сегодня я покажу вам полный процесс трансформации настила под бассейн от идеи до финишной реализации. Расскажу, почему все пошло не по плану и что еще по итогу предстоит переделывать. Всем привет! Меня зовут Мария, и я рада приветствовать вас на своем канале. Здесь я строю, переделываю, ремонтирую, благоустраиваю свой дом и участок. Я 2 года шла к этому моменту, чтобы поделиться с вами окончательным результатом. Правда, в итоге не все так гладко, как хотелось бы, но делюсь всем по порядку. Размазала комара себе по башке. Так, строительство этой зоны отдыха можно разделить на 2 больших этапа. Сначала в первый год мы занимались сооружением самого настила. И только во второй год нам удалось приступить ко второму этапу строительству ступеней. В мае 2025 мы бодро приступили к воплощению идеи в жизнь. Сын планировал к июлю поехать в лагерь, и я наивно полагала, что до того как он весь июнь будет плескаться в бассейне и загорать на настиле. Сваи закрутили за день, обвязали за парочку. И тут началось самое интересное. Подготовка досок оказалась самым длительным, нудным и трудоемким процессом. Плюс я постоянно отвлекалась на майские хлопоты в огороде. Сын помогал мне довольно активно, пока не пропал интерес. Совсем скоро в этом деле я осталась одна, без помощников. Но ничего, меня это не смущало, я, как всегда, одинокий воин. Единственный минус работы в одиночку, то что все это растягивается на долгое-долгое время. Да, в этот момент мне точно пришло осознание, что не получится уже сделать все так быстро, как я изначально планировала. Но я еще не могла даже представить себе, что это займет у меня 2 года. Итак, произошла оптимизация. Чтобы не таскаться мне лишний раз с досками с одного места в другое, я перенесла все работы по окончательной шлифовке, обработке дерева уже на настил. Все, навела красоту. Сейчас поскарифицирую, и можно будет засеивать газончик. Сюда уже по периметру. Толя приехал. Ну, еще настил доделаем, вообще будет красота. Красить начала. Ой, отсвечивает солнышко, ничего не видно. Сохнет. Вот. Столько уже покрасила на 1 слой. Тут все до конца прикрутили. Все обрезали. Останется теперь только торцы облагородить, ступеньку сделать. Вот. А так сейчас покрасим, уже на эту сторону поставим бассейн. То сюда папа лежаки закажет. Можно будет купаться, загорать. Итак, к концу июля бассейн был таки установлен и ждал моего младшего сына с лагеря. Верхняя часть настила была доделана, но пока что приходилось на него взбираться без ступенек, не очень удобно. Давайте, ваши эмоции и впечатления. Жара сегодня, да? Девчонка. Что-то с вас валится маленько. Что-то с вас валится чуть-чуть. Петлетка, ты такая холосая. Девочка. Такая ты холосая. Ну вот сейчас я убираю вот этот мусор, который мне тоже здесь монтажники накидали. И здесь я уже подготовила. Я заливала вот эти вот блоки. Там получается основание. Здесь эти балки уже прикручены. И сверху буду вот шлифовать и
вот так вот стелить две доски. Ими нужно то же самое сделать с другой стороны. Ну, начну с уборки. Как вы уже поняли, в августе 2025 года меня хватило на то, чтобы подготовить основание из бетона для обрешетки под ступени с одной стороны. Я замешивала раствор из цемента и песка, заливала его в большие горшки для рассады. На дно этих горшочков для рассады я приклеивала кусочки из пенополистирола, которые имитировали брус. А впоследствии этот брус как раз-таки и встал в эти основания. Но, как вы уже заметили, сделала я таких блоков всего 5 на одну сторону. И обрешетку экспериментально мы сделали только с одной стороны. Потом уже наступила довольно дождливая и холодная осень, и мы уже ничего не делали. Оставили все-таки доделку ступеней на следующий год. А в следующем году я попыталась ускорить производственный процесс, решила не заливать блоки и использовать оставшийся шлакоблок. В целом получилось отлично, и такая идея тоже имеет место быть. На самом деле так гораздо проще. Мне было очень сложно месить этот цемент, потом доставать из этих баночек для рассады блоки, устанавливать. Блоки очень тяжелые, в отличие от вот этих шлакоблоков. Вот те блоки цементные, они нереально тяжеленные. А вот с такими блоками работать гораздо проще и легче. Здесь главное все аккуратно выставить по уровню. Останется только заколотить брусочки, к которым уже и прикрутится верхний поперечный брус основания. Доделываем последние штрихи для устройства обрешетки, крепим поперечные брусочки. Для этого к каждому бруску я прикручиваю специальные уголки. Вообще, если мы возьмем в сравнение два метода устройства оснований под ступени, в первом методе уходит больше сил именно на заливку блоков, а во втором методе чуть больше времени и сил на подготовку брусков. Итак, доски, которые идут у нас на облицовку ступенек, обработаны биопропиткой, и только после этого мы приступили к их монтажу. К сожалению, их монтаж оказался не таким простым. За год, пока они лежали, они напитались влагой, скрутились, а возможно, изначально была партия такая не очень качественная. И пришлось постараться, чтобы их смонтировать более-менее ровно. Муж стягивал их струбцинами и специальными ремнями, и нам это удалось.
Тут я примеряю досочки, которые пойдут на облицовку торцов. Парочку уже даже заготовлено. Жоп, жобик, давай, прыгай. Но не будем и... Ну... Соня... Это что за собака? Собака-бабака. Так, ну что, вот такие вот ступени у нас получились. Я их уже пошлифовала. Ну, не стала прям в идеал отшлифовывать, наоборот, оставила рисунок. И при этом сама ступень такая гладенькая. А вот, и с этой стороны вот так вот все это выглядит. Все обработано уже биопропиткой. И сейчас буду красить. Не снимала сам процесс, как мы с сыном доделывали эти ступени, потому что просто поливали бесконечно дожди. И весь этот процесс был в дождевиках. Невозможно было ставить никакую технику. Когда я шлифовала ступени, дерево было буквально сырым. Просто между дождями как-то я вот успевала. Сейчас вот довольно ветрено, поэтому немножко подсохли ступени. И я решила быстренько их покрасить. Не знаю, что из этого получится. Ступени покрашены. Сейчас нужно прибраться. И пусть сохнут. Уже на второй слой. В принципе, наверное, нужно будет всю террасу перекрашивать уже на второй слой одновременно со ступеньками. Ну что, те, кто досмотрели до этого момента, обратили вы внимание, в чем у нас получилась такая серьезная довольно-таки проблема? Если вы уже знаете, напишите об этом в комментариях. Мне вот прямо интересно, может быть, вы еще какие-нибудь проблемы найдете. Ну и вообще, буду рада обратной связи. Напишите, пожалуйста, понравилось ли вам это видео, понравился ли вам наш настил. Сделали бы себе такой? Ой, какая красивая, да, Соня? Красивая птичка. Что-то разлетались. Продолжать поглаживать. Продолжать. Конечно, надо продолжать поглаживать. Спасибо. А я сейчас покажу и расскажу поподробнее про проблему, которая у нас возникла. Посмотрите чуть внимательнее на поверхность настила. Заметили, как прогнулись доски под бассейном? И это не просто прогиб досок, это сваи под тяжестью ушли в землю. Ну вот, показываю, что мы сделали, что нужно переделывать. Вот тут вот мы зашивать не стали, потому что
нам нужен доступ. Нужен доступ к сваям. Не знаю, конечно, вам не видно. В общем, у меня здесь отключился микрофон и очень плохо было слышно. Расскажу еще раз. Намерены мы снять несколько верхних досок и сделаем дополнительные подпоры, упоры, не знаю, как правильно сказать, и свяжем сваи между собой. Но это уже в других видео. В целом я очень рада, что мы сделали этот настил. Он прекрасно дополняет участок, делает его более домашним, теплым за счет наличия дерева. И вы только посмотрите, какие шикарные получились ступени, я от них в восторге. Все вот это вот, все эти проблемы, это все поправимое. Огромная работа позади, и это замечательно. Ну а в следующем видео я расскажу, как меня осенила идея сделать клумбы, какими я их представляла, как я заказывала растения для клумб из питомника, что мне в итоге пришло, в каком виде и состоянии, и были ли растения пригодны для высадки в клумбы. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. Благодарю всех, что досмотрели это видео до конца, за ваши лайки, реакции и комментарии. Где Соня?